день, мои друзья! Вот по вашим многочисленным просьбам я все-таки решила выйти в эфир. И придется вам, в общем-то, немножко потерпеть мою старую камеру. Как только появится новая, то, естественно, будет видео лучше. Сегодня я решила вам показать свой камин. Он очень просто делается. И зимой, когда, в общем-то, холодно и хочется уюта и тепла, нам хочется сесть у камина и погреться, и посмотреть на огонь. Если вам хочется знать, как он делался, а делался он очень давно, больше 25 лет назад, я вам расскажу и нарисую схему этого камина. Сейчас я бы его, конечно, сделала иначе, умея, в общем-то, конечно, делать отливку, умея многое делать. Но в тот момент я не умела ничего. И этот камин я делала сама. Это очень легко и очень просто. Единственная затрата, которая, в общем-то, в тот момент была, да и, наверное, будет в этот, это вот такой электрический камин. Я вам могу показать сейчас, что и из чего он сделан. Это самая обыкновенная фанера. Фанера, бруски и вот такой вот камень. Это обыкновенный гипс, но я его в тот момент, в общем-то, купила готовый. Сейчас я бы просто сделала отливку. Или даже, может быть, и не отливку. Сделала бы просто, в общем-то, имитацию камня. Это еще проще. И покрасить. Но портал, конечно, нужно будет вырезать из фанеры, вставить туда тот, в общем-то, камин, который вы бы хотели. И, естественно, вырезать надо будет по вашему камину. А, в общем-то, здесь ничего сложного нет. Здесь использован обыкновенный пластиковый подоконник, дикий камень, то есть вот эти вот плитки из гипса купленные, и молдинг. И больше здесь ничего нет, абсолютно. Вот этот подоконник, он шириной 20 сантиметров всего лишь. Здесь использованы бруски, вот этот камень, и все. И больше ничего. И плиточный клей. Вот если вам интересно, как он делается, вы мне, пожалуйста, в комментарии напишите. Я вам все расскажу. Все можно сделать гораздо проще. Но расскажу я вам это все в следующий раз. А теперь всем пока-пока.